שלום לכם, תודה שאתם איתנו כאן בחיים חדשים, סדרת השיחות הלימודיות עם הרב דוקטור מיכאל. Здравствуйте, спасибо, что вы с нами. В эфире «Новая жизнь», цикл «Учен Биолет», бесед с Равом Михаилом Лайтманом. Здравствуйте. Сегодня мы разожжем костер и поговорим с Равом Лайтманом о Лаг Баомере. Лаг Баомер — это праздник, в который мы отмечали, когда были детьми. Мы привыкли, что это праздник, но не более того. Сегодня мы постараемся понять поглубже, о чем идет речь, и извлечь практические советы для нашей жизни, для того, чтобы создать лучшую жизнь, новую жизнь. Явель, пожалуйста, вам вступить на слово. Лаг Баомер — это праздник детей и молодежи, праздник костров, когда дети за месяц до этого уже собирают доски и сучья для того, чтобы сжечь костер. Мечтают о костре. Это переживание вокруг огня. Но когда мы стараемся подумать, что мы знаем об этом празднике, кроме костров, ничего. Я помню из детского сада историю о Бар Кохбе, историю о Раби Акиве и его учениках, которые жгли огонь, чтобы римляне не узнали, что они учат Тору. Это то, что я помню из детского садика, но больше я ничего не узнал о празднике Лаг Баомер. Вещи становятся от меня все дальше и дальше. Это то, что мы хотели бы понять сегодня в нашей программе, о более внутреннем смысле, глубоком смысле этого праздника Лаг Баомера и что он символизирует, что это за праздник. Мой первый вопрос, который бы я хотел обратить к вам, Рав Лайтман, что мы празднуем? Что такое Лаг Баомер? Когда я познакомился с этим праздником, я увидел, что это праздник костра, праздник огня, сидят вокруг костра, говорят, поют, танцуют. Главным образом дети, потому что взрослый человек сейчас будет делать вокруг костра? Это молодежь. Так и мы соотносим это с Раби Акивой и другими такими событиями, хотя Лаг Баомер — это не обязательно он идет из более древних источников, чем Раби Акива, который жил 2000 лет тому назад. Это праздник особого состояния, которое мы праздновали задолго до того. Так что такое Лаг Баомер? Когда я начал изучать науку Каббала, то я спросил о Лаг Баомере и читал в разных источниках, что Раби Шимон скончался в Лаг Баомер, и тогда есть особое освящение и так далее, такие истории хасидские, которые его хотели похоронить там и здесь, на Мироне, в Киине. Поэтому зажигают костры в его честь и тому подобное. Тоже не совсем понятно. 30-40 лет, когда мы ездили, я и мои товарищи вместе с Рабашем на Мирон, тогда собирались там 200, может быть, 300 человек в Лаг Баомер. И пребывали главным образом, чтобы помолиться шахарит перед праздником. 33-й день счета Омера. И потом вдруг резко, рывком, в 80-х годах, в ранних 80-х, в 81-м, 2-м, 3-м, началось массовое паломничество туда. Стали приезжать из разных мест. Говорите о месте захоронения? Да, так не было. Это было очень скромно. И по количеству людей, и шума вокруг. Это захоронение Раби Шимона бар Йохая в Мироне. Да. И тогда было несколько сот людей, не более. Затем начали строить там специальные места и ездить автобусами.
возникла целая индустрия. И тогда мы перестали туда ездить, потому что это стало очень грубо. Не чувствовалось, что это особый день по внутреннему содержанию понятия этого праздника. И так постепенно мы стали праздновать его более внутренне. Мы устраивали накануне трапезу, говорили об этом, учили, так в течение ночи. Что такое Лаг Баомер? Во-первых, я не знаю, что такое праздник света, праздник костра. Это называется все-таки Лаг Баомер. Давайте рассматривать это по определению. Лаг Баомер — это день 33. Лаг — это 33 с начала отсчета Омера. Отсчет Омера начинается на следующий день после пасхального седера. Уже на следующий день мы начинаем считать. Что мы считаем? Мы открываем молитвенник, и там написано порядок отсчета Омера. И тогда мы говорим, что я в сфере Омера исправляю тот ущерб, который нанес в такой-то, такой-то сфере. И здесь есть очень интересная вещь, что в молитвеннике не очень описано, что такое сфера. Сфера — это каббалистическое понятие, сферот, миры, парцуфы, то, что относится к Каббале. И здесь мы вдруг этого касаемся. Вообще то, что относится к Раби Шимону бар Йохаю и к науке Каббала, но сама по себе сфера неизвестна, непонятно, что означает, что я должен отсчитывать 49 дней, и каждый такой день имеет название, согласно Ториной сфере, Хесед в Хеседе, Гвара в Хеседе, Тиферет в Хеседе и так далее. Нужно считать 7 мер, которые есть в моей душе, тот ущерб, который я нанес, я сейчас хочу исправить в своей душе. Проще говоря, то, что у нас есть желание. Желание. Человек — это желание. Я хочу. Что я хочу? И говорят так, человек, который хочет прийти к настоящей самореализации, он должен, как сказано, вернулись сыновья Израиля к Творцу, уподобиться Творцу. Творец — это свойство отдачи любви. То есть мы должны исправить себя от эгоистической формы, в которой мы находимся, как написано, создал злое начало, но создал Тору как приправу. У нас есть некое средство, которое мы добавляем к злому началу, и тогда получаем вместо злого начала доброе начало. Вместо ненависти, напрасной ненависти, это также связано с учениками Раби Акивы, мы получаем любовь. Любовь к ближнему. Свойство дачи, о котором вы говорили прежде. Да, мы должны исправить себя, короче говоря, от ненависти к любви относительно ближнего. В этом все дело сферы Омер. Почему сфера? Потому что общее наше желание, неисправленное, разделяется на 49 частей. 7 Так это делится. И мы исправляем от легкого желания до грубого. Вы можете привести пример? Нет примеров. Ненависть. Маленькая ненависть до большой ненависти. То есть 49 уровней ненависти, об этом говорится. Я исправляю разные уровни ненависти, вплоть до 49. Это самое грубое, да. Исправляем мы это светом, как написано, создал злое начало, создал Тору как приправу. Тора называется в общем свет, Тора света, потому что свет в ней возвращает к источнику. Свет в Торе — это маленькие порции света, и эти порции указывают на каждое неисправленное желание, исправляют его. Итого 49 желаний должны получить 49 порций света, и таким образом они исправляются от ненависти к любви. Откуда идет свет?
с помощью правильного занятия наукой Каббала. Она называется Тора света, Тора истины. Именно она занимается исправлением человека. Поэтому это связано с Раби Шимоном, и с Зором, и с Мироном, и со всеми этими вещами, которые относятся к внутренней части нашей Торы, к науке Каббала. Раби Шимон бар Йохай написал книгу Зор, и она дает нам эту методику. Почему лаг? Прежде я хочу спросить о порциях света. Это исправляет только того, кто занимается наукой Каббала, или это исправляет любого человека в мире? Это исправляет того, кто хочет перейти от ненависти к любви. Очень просто. Потому что мы думаем, наука Каббала, учение Каббала — это нечто, какие-то духи, не знаю что, силы, скрытные, и кто знает что. Это неправильно. Я говорю просто, кто хочет исправить себя от ненависти к любви к ближнему, и целью человека в нашей жизни является именно это делается только с помощью силы Торы, как написано, создал злое начало, создал Тору как приправу, с помощью света в Торе возвращаем к источнику. Тора — это что? Это свиток Торы. Тора — это как общий свет. Свет — это общая сила, особая сила, которая исправляет мою природу, исправляет ее от ненависти к любви. То есть это сила. Тора — это сила. Свет Торы, в чем его особенность? Возвращает к источнику, обращает зло в добро. Это называется Тора. Мы находимся пока что в изгнании, в отрыве от Торы. У нас нет Торы, у нас нет правильного подхода к Торе, к этой силе исправляющей. Мы не используем эту силу и не исправляем себя. И тогда и есть раскрытие науки Каббала, которое объясняет нам, что мы должны в конце концов взять эту силу, которая есть в Торе, и использовать ее для исправления себя, для того, чтобы объединиться и стать единым народом. Вопрос, есть нечто непонятное. Это только для религиозных? Это не относится к религиозным или к светским. Это относится к одному единому народу. Нужно освободиться от всех стереотипов, которые вообще не имеют отношения к истине и к тому, о чем я говорю. Если мы хотим стать народом Израиля в земле Израиля, мы должны также получить Тору земли Израиля. Это методика объединения. Стать народом мы можем только тогда, если мы исправляем себя от ненависти к любви. Вы говорите о новом мышлении, новом восприятии, особом восприятии, которое и определяет весь процесс, о котором вы говорите. Да. Мы приходим, когда мы обретаем такой подход, мы начинаем проверять себя. И тогда мы раскрываем в нашем злом начале, в нашей общей природе, потому что она только на благо себе и во зло ближнему. Мы думаем, что у нас есть что-то хорошее по отношению к ближнему, но так это неправильно. И когда я раскрываю мои плохие свойства от простого к сложному и начинаю их исправлять с помощью света, возвращающего к источнику, я разделяю свое эгоистическое желание на 49 уровней. От простого к сложному. И начинаю делать особенные действия для того, чтобы привлекать свет, особую силу, которая исправляет плохие вещи во мне. И эта сила, этот свет влияет на меня. И действительно делает из меня постепенно человека, желающего блага ближнему. Как это влияет? Это его дело. Я не чувствую. Я чувствую как результат, что я меняюсь. И тогда, когда я также изучаю, из чего я состою,
состою из таких 49 уровней эгоистического желания. Я их обращаю в 49 хороших свойств, хороших качеств, приближающихся к отдаче любви к ближнему. Получается, что я должен, исправив в себе, на самом деле, позаботиться об исправлении, в особенности, вплоть до 33 уровня. Потому что по общему расчету, если я исправил себя до 33 уровня, все остальные уровни также исправятся. Не то, что я не требую исправления, не работаю с ними, но у меня уже есть уверенность, у меня есть дополнительная сила, что я могу исправить и их тоже, потому что они в особенности очень тяжелы. Они находятся в конце исправления. И исправление всегда идет от простого к сложному. Они действительно очень тяжелые, очень грубы, эти желания. Но я уже уверен в том, что я способен их сделать, и также я их могу зажечь. Они настолько грубы, что если к ним приходит свет, возвращающий к источнику, он зажигает их, и из пылающего в них эгоизма они начинают гореть, начинают излучать свет. И это называется в особенности эгоистические желания, получения ради получения, которые обращают в получение ради отдачи. То есть они более грубы. Да. Поэтому это особенный праздник, при котором мы наверняка переходим к исправлениям, потому что мы наверняка уже приходим к особому дню, который называется День общего исправления или праздник Шавуот, праздник дарования Торы. Это и есть окончание подсчета Омер. Да, это 7 недель, окончание 7 недель. И затем праздник дарования Торы, когда мы празднуем то, что мы исправили желание получать, на желание отдачи любви к ближнему. И оно полностью светит вследствие того, что там есть отдача и любовь, и объединение между всеми в один народ. То есть праздник Шавуот символизирует нам возможность объединиться между собой так, чтобы мы стали единым народом. Я стараюсь понять ваше объяснение применительно к нашей жизни в Израиле. Если мы посмотрим на израильское общество, оно полно ненависти, полно ненависти. Мы очень разобщены, мы очень конфликтуем между собой. Даже невозможно сосчитать количество конфликтов. Их огромное бесчисленное количество. И это уже проявляется настолько, проявляет такие грустные формы, что об этом нечего говорить. Израильское общество полно ненависти. Сейчас я вношу в это Лаг ба-Омер. Если я понял Лаг ба-Омер, как вы это объясняете, Лаг ба-Омер — это праздник, который символизирует процесс перехода от ненависти между людьми к состоянию объединения и любви между людьми, да? Да. Объединение и любовь — это то же самое. Невозможно без объединения соединиться, невозможно соединиться без любви. Как можно любить без объединения? Это выражение любви, объединения. Хорошо. Так я понял картину. Переход от самых-самых плохих отношений к самым-самым хорошим отношениям. Это есть то, что символизирует нам подсчет Омера. Да, это переворот. Переворот от ненависти к любви. Мы вышли по истории. Мы вышли из Египта. Мы раскрываем, какое у нас есть зло, и сейчас мы его исправляем. Хорошо. Переворот от ненависти к любви делится на 49 этапов. Это дни подсчета Омера, в течение которых я исправляю от простого к сложному мои отношения со всеми окружающими меня. Вы сказали, что сила, исправляющая ненависть, которая есть во мне, от маленькой ненависти до самой большой ненависти, от ненависти к любви, вы назвали эту силу свет, правильно? Да, так она называется. Так она называется. Сейчас я об этом тоже спрошу. Я понял, что Лаг ба-Омер символизирует нам 2/3 пути из этих 49. Если я дошел до этого места, если мне удалось
исправить 33 первых этапа в горе моей ненависти к другим, это значит, что далее, несмотря на то, что ненависть очень-очень велика, я уже могу успокоиться, у меня уже в руках есть правильное направление. Ты обрел такую часть, с помощью которой ты можешь исправить остальное. Самую-самую большую ненависть. Весь процесс идет от простого к сложному. То есть я понял простым картину. Сейчас здесь я не понял несколько вещей, которые, мне кажется, важными. Их нужно объяснить проще. Вы сказали, есть особая сила. Я не совсем понял, где она находится, как она действует. Вы назвали ее свет. Вы сказали, на 49 уровнях ненависти к другим есть 49 порций света. И мне это напомнило капельницу в Масленице. Что это за свет? Что это за порции света? Что он делает во мне? Как мне привести его? Как он обращает мою ненависть в любовь? Это такое чудо какое-то. Это сила, которая скрыта в природе, скрыта от нас. Мы раскрываем лишь силу зла. Что такое сила зла? Сила зла — это эгоистическая сила. Я вижу, что каждый неживое растительное животное, говорящее в реальности, которую наблюдаю, которую раскрываю и в себе, и в других, во всем я раскрываю только силу притяжения, силу любви к себе. Только. Почему так происходит? Потому что я сам эгоист, и поэтому я раскрываю в каждом человеке и в каждом животном, во всем существующем, я раскрываю только эгоистическую часть. Есть такое правило: каждый, видящий недостаток, видит свой недостаток. То, что я вижу в других, это мое. И тогда я вижу, что вся природа — это всецелая сила зла, эгоизма, сила, которая думает только о себе. Не только думает о себе, а также наслаждается тем, что у нас поступает зло по отношению к другому. Это вы назвали ненавистью. Да, есть другая природа, и кроме минуса есть плюс. Положительная сила, но она скрыта и не раскрыта. И эту силу мы должны извлечь из природы, притянуть ее, для того, чтобы она исправила, точнее говоря, сбалансировала силу зла. Это то, что мы должны сделать. Где эта сила есть? Она есть, только мы ее не раскрываем, как есть много вещей, которые мы не раскрываем. Ты только 100 лет тому назад открыл рентгеновские лучи, радио, как бы во Вселенной. Да, есть здесь и сейчас, как все волны разные, только ты его не чувствуешь. Эту силу называете свет? Да. И мы можем привнести в нашу жизнь так, чтобы превратить ненависть и любовь к себе, которая есть у меня, и то, что иду по головам других, и начать относиться к ним хорошо. Да, и тогда все мы соединимся. Хорошо, я понял, как я привнесу эту силу свет в мою жизнь. Это уже методика. Ты приводишь себя к соединению с другими, сидишь в круге с другими. Ты проходишь с ними семинар, что называется, особенное упражнение, и таким образом раскрывается сила. Это не проблема. Это не проблема. Это простые упражнения для каждого. Эта положительная сила может справиться с самым большим состоянием ненависти. Совсем. Если мы посмотрим на сегодняшний Израиль, мы никогда не были на таком уровне размежевания. Начинают говорить уже, что это не братская ненависть. Даже два народа, даже две страны, или много стран, или много народов, даже братья уже... Между ними возрастает пропасть. Каждый едет по своей дороге в своем направлении. Есть много таких путей, по ним идут несколько народов, несколько стран. Вы верите, что эта сила, этот свет, положительная сила, скрытая сила может создать объединение даже на таком уровне ненависти в Израиле? Она и предназначена для этого. Предназначена для этого, и наш народ, в отличие от всех других народов, не может жить, существовать, если он не будет в объединении с помощью этой силы. Не будет. Сейчас нам дали возможность выстроить себя как народ. Если нет, то мы вновь рассеемся по всем народам, по всем странам, и даже не знаю, каким страшным состоянием.
Как можем израильское общество сегодня сосчитать первый день в этом процессе? Начало перехода от ненависти к любви. Опишите мне. Так, полагаю, что Лаг Баомер — это состояние, по которому прошли 2/3 пути. Мы далеки даже от первого дня. Как можно вступить на первый этап, первый день перехода от ненависти к любви? Как это будет выглядеть? Это будет выглядеть так, что мы в конце концов чувствуем, что так невозможно дальше существовать. Вместе с тем, что нельзя так существовать, мы поднимаем руки, и будь что будет. Это то, что мы чувствуем. Это уже в народе возникает такой подход к жизни. Мы также понимаем, что есть методика, которая может нас исправить и привести нас к добру, привести нас к объединению. И с помощью объединения мы постигаем жизнь совершенную, вечную, полную света, полную радости, уверенности, равенства, объединения, любви, тепла. Все это можно достигнуть объединением между нами, и объединение между нами зависит только от нас. Все народы, которые сегодня тоже нуждаются в объединении и чувствуют, что нуждаются в глобальном мире, они чувствуют, что методика объединения есть у нас, поэтому ненависть к нам изо дня в день возрастает. Последний вопрос. Что чувствует человек, который получает первую порцию света? Как он меняется? Что в нем меняется? Что он чувствует? Он начинает видеть других как часть себя самого, часть одной семьи. Но семья в полном смысле слова, не современная семья, где никто не обращает друг на друга внимания, а это его близкие люди, он заботится о них, как о себе самом. Это делается светом, он не должен здесь прилагать усилий, но вследствие этого мир раскрывается, становится все легко, все становится хорошо, мягко. Надеюсь, что мы отпразднуем Лаг Баомер когда-то по-настоящему. Спасибо большое вам, Рав Лайтман. Спасибо, Яэль. Спасибо вам, то, что были с нами. До следующих встреч. Всего наилучшего. Новая жизнь.